Добрый день, я Елена Беспалова. Мы сегодня находимся в спортивном зале школы Цейлин. Здесь второй день проходят международные соревнования. Турнир Red Sea Cup Open 2018 по художественной гимнастике, где участвуют девочки нашей сборной команды города Элата. Приехали команды с России, Украины, Словении и Польши. То есть серьезный международный турнир? Детей не очень много, участников не очень много, но соревнования, тем не менее, международные. И приехали очень сильные, хорошие дети. И также есть, присутствуют команды с Израиля. Это наша команда, команда Аса Тель-Авив, команда Бершевы и команда Холонас. Одни из самых серьезных клубов на территории Израиля. И вот сегодня мы будем продолжать борьбу и очень надеемся победить. Очень любим этот вид спорта, потому что наша средняя сестричка, да, Гаюша, она занималась очень долго, очень много. А сейчас уже мы просто зрители. Просто нравится нам этот вид спорта. И поболеть за своих элатских девчонок. За элатских девчонок обязательно. А ты за кого будешь болеть? Гай, за кого ты будешь болеть? За элатских? Да? Да. Ting tang, wah wah bang bang. Ting tang, wah wah bang bang.